Зі в нас наступна спеціальна премія загальнонаціональної програми Людина року». це міжнародна премія за видатний внесок у розвиток культури і мистецтва. Наш володар спецпремії, справжній артист. А віднедавна ще й продюсер, один з тих, хто ставиться до своєї роботи з усією серйозністю, не дозволяючи собі розслабитися ані на секунду. Його життя, його творчість привертають увагу мільйонів шанувальників в усьому світі. Ці пісні завжди викликали і викликають найсуперечливіші думки, бо лише підкреслює неповторність цього велетня, цього співака. Здавалося б, чого бажати, музичний олімп підкорено можна зупинитися, але ні. Він повинен постійно удосконалюватись, доводити до бездоганності все, що робить. У 2008 році він отримав звання народного артиста України за підготовку нашого кумира нації до Євробачення 2008 man, людина, яка зробила себе сама. Ми запрошуємо на цю сцену співака продюсера, актора, народного артиста України та Росії Філіпа Кіркварова. Премію за видатний несу у розвиток культури та мистецтва. Президент агентства моделей карін влади Літовченко та народний артист України Олександр Злотнік. Людина, яка стоїть на цій сцені, не випадково стоїть в Палаці України, тому що він дійсно дуже багато зробив для України. Та кількість концертів, яку він відспівав, стільки проєктів телевізійних, мюзиклів, яких української продукції, в якій він приймав участь, робить йому велику честь. Людина, яка зробила себе сама, він, здається, такий великий, але дуже тендитний отут в душі. Йому все болить. Одна з найбільших Яскравіших діамантів один з найяскравіших діамантів російського шоу-бізнесу. В короні російського шоу-бізнесу. Філіпкєркора. Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні я дуже схвильована, бо маю велику честь нагородити і вручити. Міжнародну премію за видатний внесок у галузі мистецтва і культури, і я дуже щаслива від того, що я можу подякувати Філіпу за вагомий вклад у розвиток українського мистецтва сучасного шоу-бізнесу. Зокрема, його підтримка наших українських виконавців у рамках конкурсу Євробачення 2008 Вона справді показала, що сучасне мистецтво не має поділу на громадянство. Воно не має меж і кордонів, бо ця людина цілком віддає себе світу. Я щиро вам вдячна. Я вітаю вас і хочу побажати, щоб ваша численна армія шанувальників відкривала в вас нові грані вашої творчості. Награда знайшла свого героя Владе, Поцілуй Кіркорова, поцілуй. Я очень много вкладываю в эти слова, которые звучат на одном из самых красивых языков мира, на которых мне приходилось когда-либо петь или говорить. Спасибо вам большое. Ровно год, ровно год отделяет меня сегодня от того самого дня, когда моя песня, которую я написал для великолепной певицы, которая достойно представила свою страну на Евровидении, победила в национальном отборе, лишний раз доказав, что между Россией и Украиной никогда не было границ и никогда невозможно было представить, что это два совершенно раздельных независимых друг от друга государства. Да, в каких-то вещах мы независимы, но в каких-то мы объединяемся. И вот эта песня, этот конкурс, это действительно победа Анни Лорак на Евровидении. Лишнее тому доказательство, что когда Россия с Украиной делает что-то вместе, то это хорошо. Это даже очень хорошо. И пусть эта награда символизирует сегодня все то, что связывает меня с Украиной и связывало последние 25 лет, именно именно 25 лет разделяет меня с того самого момента, когда я впервые вышел на сцену концертного зала Украины первый раз. За эти годы я выходил неоднократно. За эти годы именно здесь на Украине состоялся мой дебют в кино. И я благодарен каналу Интер и режиссеру Горову Семену за свою первую Роли первую большую кинонаграду на фестивале Кинотавр за роль в фильме «Вечера на хуторе близ Диканьки», где я сыграл черта. <свят> за роли в фильме «Женитьба Фигаро». За многочисленные телевизионные проекты. За встречи с композиторами и авторами, которые мне доверяли исполнение своих песен. И, конечно же, сегодня мне бы хотелось особые слова благодарности сказать этому... Гоблину. Да, специально называю гоблин, потому что очень хочу, чтобы следующую программу ты посвятил или отделение не предыдущему оратору, а мне. Именно так зажигаются звезды на Украине сегодня. Благодаря этим замечательным ребятам. А, да. а тебя я как-то называл в одном из скетчер... ну не буду, да? Земляный червяк. Не будем, будем порошить старый, да. И еще кое-чем. Но сегодня, Володя, я тебе хотел бы сказать огромное спасибо за тот шанс, который ты дал, написав в своем сценарии роль Святого Валентина в фильме «Любовь в большом городе», где я сыграл эту роль и дебютировал на большом экране. Дюжит дякую, Украина! Браво! И если вы не против... Один вопрос у нас. Можно перед, перед тем, как мы не против? Я не против, я только за, когда Один эти он. глаза не против, напротив. Евгений. Что случилось? Вопрос. Не завидуйте, Володя. Кого вы в этом году... Собираетесь продюсировать на Евровидении. Вот нас, один. нас интересует просто, кто в этом году займет второе место. Сегодня у меня уникальная возможность есть выразить э, свое желание поддержать и надеяться на то, что Украина поддержит свою соотечественницу, которая будет представлять в этом году Россию на конкурсе. Таким образом... Россия попытается взять реванш за то, что в прошлом году я стоял под украинским флагом, написав песню Шейди Леди для Анни Лорак. Ну а в этом году украинская девушка будет стоять под российским флагом. Я знаю это очень ответственно. Я немножко так сбавляю этот юмор, да, я, хотя мне очень хочется с вами пошутить, и я даже знаю, как пошутить можно, но не буду. Обижать ребят. Вы же не в розовом, поэтому сегодня шутить не будем. Безусловно, если бы не было бы Анни Лорак, не было бы сегодня и, наверное, моего звания, которое я получил из рук президента, и этой награды сегодня, которую я получил, не было бы этого признания великого, большого, доброго, красивого народа, с большими традициями и, самое главное, с большой музыкальной культурой.